ставил говорить, мол, знаешь, у вас были ли такой случай, когда вас прессовала охрана? Он сказал, да, да, ну да. да. У меня не было? было, я разбила случайно банку, и без меня за нее денег не взяли. Вы очень вежливые были, даже другую банку принесли. Ты милая девочка, а он, а мы... Мы не милая девочка, да. Нет, мы на казе я была смущена заплатить. А по законодательству, если ты случайно разбила, ты не должна? Ну вот, я считаю, что она не прессовала. Да я тоже это услышал за несколько часов, что я не должен на самом деле платить. Mm. Такой вот был случай. А на чем я остановился до этого? Ну, я уже не помню. За поэтому... про скифи ты рассказывал. Да, ну со скифи я закончил, в общем, это дно, но опыт где-то набивать надо, потому что на все... Я хотел сразу устроиться на какой-нибудь столичный телеканал. Я посмотрел, там в любом... На любое требование на любом канале минимум два года работы. А Куда ты пойдешь, если везде нужен опыт работы, и только вот на таких вот конторках тебя могут взять без него. Вот. Ну потом я проработал там два года и повернулся вот такой вот шанс уйти на Нюзван. Ушел я без сожалений, радостно ушел. И как было на незване? Мы приехали и целых два дня, аж два дня у нас происходили тренинги, как нам работать в прямом эфире. Хочу сказать, что, по моему мнению, в прямом эфире работать тяжело, довольно тяжело, поскольку... У меня было осознание, что на тебя смотрят там тысячи людей, и у тебя нет права залажать. Ну, все мы немножко уважаем, иногда запинаемся, сбиваемся, но главное быстро исправиться и главное как-то так это преподнести. Не, не извините, я за пару, пару. Эй, более весело, так и живо. А с другой стороны, почему в прямом эфире работать легко? Кто-нибудь из вас работал на телевидении? Ну, я ну, а тебе приходилось снимать, писать материал, потом монтировать, потом начитывать? Ну, начитывать, писать, а остальным операторам. Да? Ну ладно. В общем, у меня в три раза меньше работы. Я вот пять минут вышел в прямой эфир и, в принципе, свободен до следующей темы. А, вот оно что. Теперь понятно, почему ты пошел туда работать, потому что меньше работы. Я не знал, куда. Я вообще не знал, куда я подписываюсь. Я решил убежать куда-нибудь, лишь бы куда-то бежать. А попал я туда, подходит ко мне вот этот молодой человек и говорит, «Друган, хочешь сбежать на киевский телеканал? Недолго думая, хочу». И подставляя всю свою редакцию, я должен был ехать в Геническ на Раду обороны, кажется так это мероприятие называлось, я вот, сказал, извините, мне нужно в Киев и сбежал. Да, вот так вот я попал на Альни Чисто по счастливой случайности, подвернулась. Хотя, а, они еще попросили меня записать что-то вроде стендапа. Я тогда был еще... <laughs> Записывал я тоже вот этот вот был человек Андрей. А, писал, я, у меня еще были такие кури, я так, как, по лицу все так эротично развивалась. <laughs> я был больше похож на чуба. Но это было смешное весь. А, да, что-то заговорился. Может, у вас какие-то вопросы есть? Да, вопросы. <laughs> А по теме съемки в магазинах и так далее, мае право заниматься, тилька только мае журналисты? Да, у тебя должно быть журналистская удостоверенность. Вообще-то нет, по законодательству... Журналисты все могут заниматься. Все, да. У право, для чего информация, она Да, часто прессуют а, ну, Да, во-первых, они не имеют права тебя запрещать. У нас тоже был случай, нас просто банально вытолкали. Они нас не били, они нас просто отжимали. Но поскольку хрупкая техника и охранник, они так просто тык, тык тык и отжали нас к выходу. Это тоже было в прямом эфире, мы с ними поругались. Друге не нравиться людям. І, опять же, це стаття 171 вже карного кодексу перешкоджання діяльності журналістів і все таке. І плюс кожен громадянин згідно з законом України про інформацію може кучу всього типу, вільно ну, збирати, фіксувати, розповсюджувати інформацію, якщо вона не є. приватную информацию, то есть там приватное життя іншого гражданина, або державную таємницю там и так далее. Коммерческая тайна, как ну, ну аргументируют это всякие продавцы супер. Это документы вы не имеете права их там, скажем, финансовая часть да. снимать. Короче, они говорят, у нас нельзя снимать, у нас частная собственность. это а, а, это типа будь-який торговый центр, короче, ресторан, э, там супермаркет, э, вин где громадским местом, поэтому снимать можно. Э, если у них висит бумажка, э, говорят, нельзя снимать на бумажке, вот написано. Э, а бумажка не имеет никакой правовой, э, никакого правового э, веса, потому что внутренний устав предприятия не может э, не спорить не с, да, с, законом Украины. Э, что ты думаешь? А, торговый центр, супермаркеты, они являются общественным местом. В законе прописано, что это общественное место. Вы в любом общественном месте вы можете снимать, что хотите. Я недавно было снимали сотрудницу коммунального предприятия, пришли там с проверкой, она стала говорить, не снимайте меня, я против. Ей доказали, что это можно снимать. Тогда она посмотрела на меня очень жалобно и сказала, ну вы же тоже девушка, вы должны понимать. Я так и не поняла. Да. Нет, сотрудников они есть. На рабочем месте при исполнении. Да, при можно снимать. Еще вопросы какие-то? По поводу информации, если ты вышел в общественное место, ну, Андрей, есть, возьми решил, стул, садись. Там Не хватит, ну, если, если, да, да. если ты вышел в общественное место, там на улицу из дома, все, сгибно законодавством, ты уже по умолчанию даешь разрешение себя снимать. И все. Разве что это не распространяется на детей. Ну, не помню детей до какого. Можем, детей да. только с разрешения родителей. Хотя у нас все равно нет, да, и не да, да. Можно, нужно, да? Да, но у нас все на же... это немножко плюют. Специфіка норвоштає постійно прив'язана к робочому чату і к моніторингу Угу. Ну, якщо запитання зараз немає, у мене є пропозиція зараз зробити невеличку перерву 5 хвилин буквально, і перейти до наступного спікера. Я думала, мені повідомляється.